Друзья, всем привет! С вами Тарас Поздний, я в базовом лагере Эвереста. У нас сегодня день отдыха перед выходом на акклиматизацию до высоты 7100. И сейчас я хочу вам показать, как устроен базовый лагерь Эвереста. Покажу наш кулуаровский лагерь и сколько труда требуется, чтобы превратить безжизненную пустыню ледопада Кхумбу, морены ледопада Кхумбу, в такой весьма комфортный для проживания и уютный городок на более чем тысячу человек. Я забрался в крайнюю точку обустроенного базового лагеря и покажу, что находится за ней. А за ней находится морена ледопада Кхумбу. Это безжизненная, полностью безжизненная местность. Вот так вот она выглядит пока к ней не прикасаются руки трудолюбивых шерпов. Для установки палаток они находят более-менее ровные места или сами с помощью лопаты, кирки делают их. Вот, например, как здесь видим, более ровное место. Его выровнять будет легче. И все ручным трудом делают места для, наверное, на данный момент около тысячи палаток. Вот здесь самый край и летопад Куму превращается в такое более уютное место. Базовый лагерь вереста самый большой базовый лагерь мира. Сейчас здесь находится около 500 восходителей на Эверест, Ходзе, ну и несколько десятков на Нубце. Не меньше Шерпа около 500. И я думаю, где-то столько же вспомогательного персонала. То есть в сумме здесь проживает около полторы тысячи человек. В частности, что? Вот зеленые палаточки. Бахрейн Экспедишн, принц Бахрейна тоже приехал подниматься на Эверест. А лагерь сам идет вот туда, прямо вдаль. Видите там, где грозовое облако, скоро нас засыпет снегом. Идет туда вдаль, наверное, где-то на километр. От начала лагеря и до нас около часа пути таким неспешным темпом. Но надо понимать, что скорость передвижения тут не очень большая. Но зато, если вы стоите там в начале лагеря, чтобы попасть на ледопад к хумбу, вот он перед нами возвышается, нужно пройти около часа по лагерю и только потом вы попадаете на хумбу Мы же 5 минут хода и мы уже на ледопаде. В частности, перед нами самый такой опасный и неприятный участок. Это перепад между базовым лагерем с высоты 5-300 и где-то до высоты 600 до первого лагеря. Самый крутой и опасный участок. Ну сегодня ночью мы будем туда выдвигаться. Что еще рассказать? В базовом лагере в каждой компании есть множество компаний иностранных, которые организовывают экспедиции на Эверест. Но у всех у них есть непальские партнеры. Мы, в частности, пользуемся компанией Seven Summit Tracks. Вот их интернациональная палатка. Здесь 32 участника, если я не ошибаюсь. У нас же всего 9, поэтому нам такая большая не надо. Но, тем не менее, на следующий год, я думаю, мы такой обзаведемся. Вот дальше белая палатка. Это Нимс Дай. Нимса вы знаете, я с ним брал интервью. Человек, который прошел 14 восьмитысячников за 6 месяцев всего. По сути, что вот, Нимсдай тоже организовывает восхождение на восьмитысячники, но пользуется точно так же, как и Кулар, как и мы сервисом Seven Summit. Они ему делают основу, а дальше сверху он уже а, ну цепляет свое имя и свой бренд. И вот тут впереди, везде, везде это все вот Seven Summit, Бахрейн Expedition, дальше там индийская, китайская экспедиция, Арнольд Костер тоже есть такой классный чувак которые занимаются восхождениями. Ну и вот наши куларовские флаги тоже здесь развиваются. Что еще примечательного у каждой команды посередине можете видеть вот такой вот постамент. Вот у нас он тоже есть. Когда проходит пуджа, священный обряд, когда лама просит разрешения у духа в горы пустить нас и отпустить безопасно с вершины, воздвигается вот такой такой постаментик флажками, на которых написаны мантры Ом Мани Падмехум. Они развиваются, делают это место более намоленным. Базовый лагерь находится на морене ледопада Кумбу. А это значит, что здесь фактически нету ровных палаток. И чтобы установить палатку, нужно сначала очистить вот такой киркой место под эту палатку. Иногда это больше работы, иногда меньше, но это большой-большой труд. Первыми мы подошли к туалетам. Одни из самых важных палаток в базовом лагере. Вот смотрите, как установлена внизу бочка, собственно, куда мы и ходим в туалет. А сверху палаточка. Внутри там туалетная бумага. Туалета у нас два. Первый и второй. На 10 человек, поэтому очередей никаких нет и проблем нет. И стоят они, в принципе, недалеко от наших палаток. Сразу же, думаю, пройду и покажу вам палаточки. Это я шел по бездорожью, а так у нас тут небольшие такие тропинки проложены, убраны камни. Что очень клево? Очень клево, что у нас у Кулуара свой базовый лагерь отдельный. И все палатки находятся на одной высоте. То есть вы видели, как, какой ледник, ледопад Хумбу. И часто есть перепады высот. Иногда палатки стоят, ну вот, например, там выше, еще где-то и от них тяжело ходить к Данинхолу и еще куда-то. У нас же все палатки вот кружком на одной высоте вокруг такого озерца. Вот все наши палатки ночуют по одному участнику в одной палатке. Возможно, в следующий год мы заменим палатки на другого типа, но пока и так очень комфортно. Покажу, что внутри палатки. Вот у нас бочки, где хранится сушеная рыба, сало и все остальное. Матрас, места много, чтобы спать, чтобы раскидать все свои вещи. Слева угла всякие бутылочки, термосы, специальные снаряжения, ботинки, милиты еще новые. Каски с запасной, дальше идут спальники, одежда. По пакетиках. Сверху небольшая библиотека. История Starbucks, ремарка где-то нашел и Адизеса. Но по моему опыту бизнес-литература не читается. Посмотрим, как оно будет. Так, там такой мусорно-гигиеничный уголок. Дальше идут очки и начинается техника. Всякие проводки, тепловая маска. Тут у меня в еще одном спальнике хранится техника, чтобы не садились на холоде так быстро батареи. Я его укрываю и они находятся в одной температуре. Но очень комфортнее. Две камеры 360, GoPro, x XT3, Fujifilm. Рация, спот, ноутбук, пауэрбанки, аккумуляторы, запасные. В общем, все здесь, в этом спальничке. Штативчик, дальше рюкзачок. И такой уже уголок а, без порядка. Шахматы сейчас отнесу в столовую. Так, что еще? У нас есть обустройство базового лагеря. Вот эти оранжевые палатки это палатки наших шарпов. Они тоже спят рядом с нами. Дальше у нас есть ну, вот собственное собственно, озеро с питьевой водой. Но пьем мы ее только кипяченой. Есть у нас так званый коммуникационный тент. На самом деле, я даже не знаю зачем он нам нужен по факту. Но давайте покажу. Там обычно тусуют наши шерпа. Вот, тоже как... Отдельный столовый. Намасте. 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 Вот такой вот коммуникационный тент, там кислородные баллоны лежат. Рядом есть вот душевая палата, все с зеленой травичкой. А, умывальник, куда утром заливают горячую воду, если не забывают, иногда она бывает холодная. И наш дайнинг тент, вывеска с расписанием, завтрак у нас 8.30. Обед в час, вот он сейчас прям будет. Ужин в 6.30. Каждый вечер нам включают генератор. Примерно в 4, но сегодня мы попросим пораньше. Мы тут заряжаем, заряжаем все, что надо. Ноутбуки, смотрим вечером фильмы. Вот сидят наши ребята, уже ждут, когда принесут еду. Ждем На столе не ждем, не дождемся. Голода, да, бедные. На столе всегда находится горячая вода, чай, какие-то печенюшки, разные крема, а, не крема, а эти. соусы, мед, джемы и прочие штуки. А под столом находится газовый обогреватель. Вон там газ стоит, а там внутри обогреватель. Мы туда засовываем ноги, нам становится тепло и хорошо. На самом деле так тепло и хорошо, ни разу еще не было. Таши на One second. Так, это для нас для участников. Making videos on Yeah. Здесь у нас также есть кухня. У нас есть два вейтера, так называемых официанта, очень хорошие ребята, и человек пять обслуживающего персонала. Вот так вот выглядит кухня, и собственно в этой же кухне шерпы и кушают. На вот так вот красота. Готовят вкусно. Готовят разное. Много мяса. Посмотрим, что у нас сейчас. У нас тут цветная капуста. Картошку фри в масле запекают. Жареная картошка. Жареная картошка. Лепешки, чапати. Да, делают чапати. Ну что тут у нас? Тут у нас вода просто кипятится. Но консервы я не сильно люблю. На ужин у нас хорошее мясо, а вот на обед часто дают консервы. Это так себе. Так, еще одно помещение. Склад. Склад. На складе вон есть пиво, куча консервов. Ого, сколько тут всего. Это все на нашу группу в 9 человек. Также есть отдельный холодильник, в котором хранится мясо. А вот наш помощник очень хороший. Очень вот. Yeah, овощи yeah. нарезают. вот такая у нас ситуация в лагере. Чуть позже расскажу детальнее про остальные. Есть несколько типов лагерей без кемпи. Вот, наверное, самый такой мажорный, хотя Мэмберданинг не такой и мажорный. Белая палатка, где проводят вечеринки. И вот такие тоже белые палатки, обтянутые, чтобы не было жарко, в которых живут люди. Это прям настоящий глэмпинг на Эвересте. А мы пока гуляем. Давайте покажу вам, как внутри палатки в Бахрейн Экспедишн Дайнинг Холле. Травичка, такой вот обогреватель, столики по 4

Тут духовочка, пекутся тортики, свежий хлеб, кексы, какие-то синые мамролы, булки. Вон месяц теста. Итак, сегодня у нас ужин. Курица с яйцами и тоже салатом. Дальше вот так вот украшены макароны. Ну и просто салат. Тоже весьма красивый. Дай кончика Как первое супчик. Кемешов. суп. Вот такой суп, который состоит, в принципе, почти полностью с мяса или лишь немножко с юшки и картошки. Но суп, кстати, очень вкусный. Как второе, на ужин у нас сегодня макароны овощи, курица, looks like tandoori, yeah? looks like tandoori, yeah? chicken roast. Yeah. В принципе, вот так вот. Так, а на десерт у нас микс фрут. Честно говоря, уже никуда не лезет, но будем вписывать. Сегодня мы смотрим фильмец, поэтому можно смотреть фильм и кушать фрукты.